Всем. Сука. Сняли мы редуктор. Оказывается, даже редукторы не ставили новые, потому что полося новые стояли, они ушли в семерку. Редуктор тоже новый. То есть вообще прям целка, можно так сказать. Заварка была сделана через пластины. Нахуя, никто не знает. Так, и есть вероятность того, из-за чего выл он. Блять, вот вроде маленько видно. Вот по бокам там пластины. На это не видно, да? То есть полось, получается, у нас упиралась в пластину. Вот здесь вот видно, как выработка есть. Вот, с двух сторон. А насколько примерно отпилить их надо? Сантиметров на 5. Ты охуел, блядь? Тут шлицов, блядь, на 2 сантиметра. Иди, сними. Я объясню. Сейчас. И получается, они полося были отпилены. Постарайся объяснить для всех, нахуй, балбесов, блядь, которые варят. Я их переварил уже, блядь, не сосчитаю на пальцах. Очень много. Вот этой херней пластину уваривать. Не надо этой херней заниматься. Сидеть, вырезать ее, вымерять. Берете вот эти сателлиты, приваривайте к корпусу. Сателлиты сваривайте между собой. Все. Их здесь 4 с одной стороны. Здесь варите, здесь все это к корпусу привариваете. Разбирать ничего не нужно. Переворачивайте, здесь делайте ту же самую процедуру. Балбесы, которые варили этот редуктор, что сделали? Пластина туда провалилась, они ее так и сварили. Естественно, она вот теперь торчит. Подожди, не видно. На шлицах, вот в этом месте. Нихуя Да не ну и видно. хуй с ним. Я думаю, поймут. Во. Она упирается, блядь, полуось упирается в эту хуйню. Естественно, там начинает гудеть и выть. Из-за того, что их давит подшипники. Поэтому просто берете, блядь, обычную электродную сварку, можно полуавтомат, все, что есть, я не знаю, с розетки можно электрод запитать. И просто варите к корпусу, все. Что тут сложного нет. Все это ходит очень долго. Еще ни один редуктор не разварился на моей памяти. Разваливались только подшипники и главная пара. У него, кстати. Пилим полося, зачищаем и ставим все на место. Да, 4 жигулевских и 1 монолит. Хуй ты сел-то, сука. Вот пятишечка, заебись будет. Да? Не знаю, нахуй это троечка. Заебись. То она и не сильно будет торчит. Тот фендер. Как раз только фендер цеплять будет. Итак. Ответ на то, для чего нужны саморезы. Это времяночка. Вот это постояночка. Блять, высоко как-то пиздец. Ниже нет. Да? Ну а что высоко, нормально. Как не станет? Заебись. Взяли мы вчера пушку, гонку. Ну как пушку-гонку? Ну как, да, я. 7-й год, инжектор. По кузову, конечно, и херовасто. Где-то пена, где-то шпакля. 18 тысяч. Сука, кусты. Ну, с мордой, конечно, да, тут. Лишнее? Видно, нет? Так, второй день. Вчера не успели все закончить.
с четверкой. Поставили все 4 фендера. Так вот все выглядит. И с этой стороны тоже стоят. Это я уж Каринку попрошу. Ну чё, долбоёб? Научи тебя болгаркой пользоваться, блядь. Не надо. Дупель ёбаный. Такая... Раз, блядь, шуруп видел в своей жизни. Сука, меня прям бесит, когда говорят. Ну ты шуруп закрути. Сука, ты, блядь, сам шуруп. Нахуй. На задней части уже все вырезано. Это сейчас подогнется и будет свариваться. Бенджи должен забрать! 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 Так, следующий день. Тачка еще не на ходу. Но... Короче, что получилось? Бампера сняли. Выхлоп. Широкая колея. Высоковато, конечно, но ниже никак.